Всем привет! С вами Лора Брил. Сегодня мы, идем смотреть на костер. Там вдалеке нифига не видно, но чем ближе, тем страшнее. Это вообще эпично. Мы идем с Алиной Мардер сейчас и с нашими родичами. Жутко, это так. Так, отходим от машины. Это просто офигительно. Ну там на камере это может выглядеть как что-то фиолетовое, но там все оранжевое. Наверное, чем ближе мы подойдем, там народ стоит. Офигеть. Так, мы идем самые первые. Там дымка собралась, это просто капец. Сверху дымовое облако. Это просто вообще офигительно. Это офигенно выглядит. Это какой-то ёперный театр, честное слово. Ох, ты не говори. Вас... Смотри, красиво. Вот не на камеру смотри. Блин. Офигеть, да там все затягивает. Сейчас... Да, смотри, это воронка. Это воронка, ты видишь? Это воронка, капец. Сейчас мы ближе подойдем, и тогда, может быть, все станет виднее. Вот тут какая красотень. Мы сейчас у самого кратера. Ты посмотри, осторожно, не снимай. Я не... Садись в машину, увезу. Ой, это вообще просто что-то с чем-то. Глаза режет. Снимаешь и орёшь. Глаза режет. Ой, капец. Пошли вот туда. А что-то глаза-то режешь. О, капец, как тепло-то тут. Сейчас мы отойдем немного. Это просто что-то с чем-то. Честное слово. Сейчас мы отойдем и будем снимать с нормального ракурса. Блядь, Во, это что-то с чем-то, честное слово. На видео снимаешь? Да. Только меня не снимай, ладно? Хорошо. Я в розыске просто. Давай. Вот моя папа. Ну, блин. Да, они там затаривали, да, готовы тащили, но, бля, обижают, ну, я съебался же оттуда, смотри, оттуда нас забрал. Капец. Я, блядь, ну... Тут очень жарко. Подожди, это, Мишка, не обессудь. Тут очень жарко. О, это что-то с чем-то, честное слово. Смотри. О, нет, опять. Нет, не сюда его выбрала. Это что-то с чем-то, это дымка вообще капец. Жалко, что вы пропустили события, как его поджигают. Как их поджигают? Это колеса поджигают. Народу очень-очень много, но я не буду показывать, а то еще и лишат авторских прав. Пар прям слуш идет. Это вообще просто что-то с чем-то. О, круто. Короче, нам сегодня повезло увидеть экшен. Ага. Не могу. Лицо жгет. У тебя жгет лицо, подруга? Конечно, вот это вот. Вон какая красотень. О, Как закручивать ветром. здесь еще какие-то... Ой, дымка. Это как будто петарды. Это салют, смотри. Это как будто петарды взрывают. Да ты посмотри, он был что-то взлетает и как будто взрывается. Это вообще наверху. просто что-то Тут с не чем-то. видно это, вот это происходит на самом деле, совершенно не видно. Вот были бы они здесь. Да Но вообще. я надеюсь, у кого-то то же самое происходит. О, южно, блин, как классно. Кто это интересно сделал? Это что-то с чем-то. Кто интересно поджигал? Кто? Наверное, тот, кто колеса приносил. Ох, капец, тут как светло. Дымка с петардами. Ты смотри, о, блин, у меня лицо жгет. Да ну все жгет, здесь очень тепло. Да не говори. Вот вроде только из жаркого дома выбрались и опять в жару. Это неописуемо. Неописуемо. Видео идет уже почти 4 минуты.
что-то с чем-то. Народу нескончаемое количество. Вообще нескончаемые. Вообще, да здесь целый это, даже не знаю, как описать. Целый Много. город собрался. Много. Очень много, это честно. Блин, вот так вот повернись, и потом так повернись назад. Реально. О, а потом опять повернись. Спинку греет, это Я точно. на лицо обращаю внимание. А народ все прибывает и прибывает. Некоторые уходят, а некоторые только приезжают. Колеса будут очень долго гореть, так как колеса, можно сказать, они ну не совсем огнеупорные, но все равно. Потушить успеть их можно. Если, допустим, машина загорелась. Да, пожар тут вообще. Да, это вообще просто что-то с чем-то. Мы, естественно, не будем снимать все происходящее. Ох, дымка, дымка, дымка пошла, дымка, ох, какая. Какая дымка пошла. Ну ладно, где-то уже, наверное, в конце мы видео это продолжим. Не прошло даже нескольких минут, но... Да, вот. Но колеса уже начинают, да, расплавляться. Да, реально плавится. Там Уже не как интересно, скоро закончится. Не, там еще вот эту парочка, вот эту еще парочка не сгорел. Капли покапали, дождик идет. А, это из-за этого, из-за дыма, из-за черного. Его здесь не видно. Видишь? Черный дым. Да, ой, спускается дым. Ой, спускается. А сейчас Мы когда пришли, то как будто это какой-то туман у нас опустился, Ну, блин, вонючий. прикинь, такое облако поднялось, а потом до нас Вообще класс. О, нет! сзади! Офигеть! Воу-воу-воу-воу-воу! Капец, тут какая дымка, ну ее не видите. Над нами большая дымка, народ только приходит, никто не уходит. Был бы это прямым эфиром, было бы классно. Я взрослая. Я если заболею менингитом, мне уже не страшно. Это Мне страшно, просто у меня мозги. капец. У меня уже нет мозгов. Только жалко, что милиции не видно. А хотя, в принципе, это хорошо. Народ приходит, кто-то уезжает, кто-то приходит. Это чудесно. Вон еще, смотри, по кучке приходят все. Ага, точно. Я не говорю, вы сколько лет живете? 10, 9 лет уже. Надо было планшет взять, блин. Я не знаю, зачем ты не взяла, почему ты не взяла планшет. Что так прикольно будет. Нормально вообще, я нашла отговорку. Кто-то бутылку кинул туда. Ой, дымка какая, аж дышать тяжело стало. Тоже самое. Уже начинает немного темнеть. Нет, это не страшно. Ты что, за мной заигрываешь, что ли? Вообще уже, что ли? Эй! Я в прямом эфире! У меня прямое включение, понятно? Да, конечно. Ты же киса, а я Алина. Ладно, ребятки, мы пока на этом остановимся. Когда уже будет немного темнеть, мы продолжим видео. Ну вот, тут, в принципе, как-то так немного разгорелось, одну шину добавили. Вот так вот. Маленькую, да? Да, очень маленькую, видать, от моцка осталось. От машины, от обычной Ой, шины. у нас с Алиной уже головы кружатся. От дыма.
Не то, что от дыма у меня вообще от темноты уже голова кружится, уже вообще на виски давит, уже все. Постараюсь это выложить сегодня. Если не получится, то выложу завтра. Вот так вот. Так что так вот. Уже народ весь пьяный. Не буду этого скрывать. Здесь меня не лишат этих прав. Да, уже этот дымочек, все остальное. Ну, мы уже вам не будем показывать то, Опять что... на них смотреть. Вот там уже сдувает кого-то. Прям на них дым летит. Оттуда просто. Вот. Ну ладно, если вам понравилось это видео, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на мой и на канал Алины Мардер. Ну ладно, всем удачи, всем пока.